Откройте окна. В дом впустите утро, как лучшее лекарство от хандры. И вышвырните все, что было смутно, что в сердце ночью плакало навзрыд. Лекарство это, солнце в поднебесье и кружево пушистых облаков, замешанных на соловьиной песне, на вьюге из душистых лепестков. Еще добавьте каплю синей дали в неистовом цветении садов. Тюльпаны, что так ало запылали, и ласточку на струнах проводов. Смешайте все с весенним звонким ветром, с черемухой, дурманящих мельной. Налейте в чашу небо с ясным светом и выпейте целебный тот настой. Откройте сердце и весну впустите. Вот лучшее лекарство от тоски. Забыв печаль, отчаянно влюбитесь, сказав хандре последнее прости.